Вітаю вас, це програма Наголос. Економічна блокада Донбасу триває з 1 грудня. Уряд призупинив будь-які соціальні виплати на непідконтрольних Україні територіях. Одночасно почалася блокада транспортного сполучення, а за кілька місяців до цих жорстких кроків українська влада оголосила про перенесення майже всіх навчальних закладів, що знаходяться на тих самих територіях, за межі зони проведення антитерористичної операції. Що очікувати далі? Які можливі наслідки того, що відбувається, як сьогодні виживають люди? На Луганщині і Донеччині про це і не тільки. У найближчі 20 хвилин будемо говорити з гостем програми. В нашій студії доктор філологічних наук, професор, екс-заступник міністра освіти і науки України Ірина Зайцева. Вітаю вас. Добрий день. Інапала, наскільки мені відомо, ви щойно повернулися з Луганська. Що зараз там відбувається? Як складаються обставини? Які враження? Очень сложне впечатлення. Действительно, во вторник повернулася з Луганська. потому что у меня в Луганске мама, которая 85 лет, и я обязательно езжу к ней хотя бы раз в месяц с лекарствами и со всем необходимым набором. Сложное, и, как правило, в основном все-таки это негативное впечатление, потому что, к сожалению, к сожалению, страдают те, кого принято называть незащищенными слоями населения. Это прежде всего старики, которым некуда, не за что, выехать или которые не в состоянии выехать. Например, моя мама, она просто не перенесет никакого переезда. Она уже э, очень больной человек, очень преклонного возраста. И она очень привязана к своему дому. И я знаю, что для многих стариков просто переезд откуда-нибудь, это уже колоссальный стресс, которого они не вынесут. Э, это первое, что бросается в глаза. И знаете, что еще очень обидно, что в Луганске в дорогом мне Луганске, любимом мною Луганске остается очень много людей, профессионально прекрасно подготовленных, людей думающих. То есть вот тех, кого я бы все-таки относила к такому очень ценному фонду человеческому фонду Украины, и они пытаются организовывать, налаживать нормальную жизнь. Я прежде всего говорю о своих коллегах, угу. о вузовских работниках, о студентах, которые, несмотря ни на что, стараются учиться, и на то, как этим людям сейчас тяжело, и в отсутствии перспективы и предсказуемости, вот на это очень тяжело смотреть. Что сейчас происходит в высших, которые расположены на территории Луганская? Как, какие там обставини складываются? Ну, практически все они работают, практически так. во всех вузах идет учебный процесс. Я общалась со своими бывшими коллегами по Луганскому национальному университету, то есть на 80% он заполнен студентами. Это какой? То, что находится в Луганске, или то, что, что находится в о том, в который находится в Луганске. Так, я так. говорю, какой у него находится. статус сейчас? Сложный вопрос, потому что, к сожалению, на мой взгляд, это, э, те люди, которые себя позиционируют как настоящая власть Луганска, они очень непрофессионально подходят к этому и к определению статуса в том числе. Так. Во всяком случае, я никаких нормативных документов не обнаружил. Я пыталась выяснить, по каким нормативным документам. Я понимаю, что это очень важно и очень значимо Но, основном, для на людей. Но, на навище на на навчаться, если не этот диплом? Понимаете, некому задать этот вопрос, да. к сожалению. К сожалению, его некому задать. Но я полагаю, что э, все-таки... Большая ошибка Министерства образования и науки Украины: что оно вот предпочло откреститься от людей, которые остались в Луганске. Мне кажется, это неверно. Если мы говорим о провозглашаем лозунга Единой Украине и говорим, что это наши граждане, то, наверное, нужно искать какие-то пути. Для того, щоб як то нормалізувати ситуацію, то Тут... змі все частіше пишуть про можливість початку голодних бунтів на Луганщині та Донеччині. А що ви можете з цього приводу сказати? І багато хто сьогодні вважає, що Київ таким чином він а, діє зовсім не, не так, як потрібно сьогодні діяти. Я тоже присоєдись к тим людям, які так думають: це не тот путь, який приведе до какому-то конструктиву. То есть Надо... люди становятся все злиши и злише. Это правда. И, понимаете, вот тот вопрос, который я видела в глазах очень многих пожилых людей, потому что вот моя мама живет в подъезде, который угу. ну, заселялся в одно время, и там практически вот в 20 квартирах в этом подъезде люди примерно маминого возраста, там 80 лет, 85, и они не понимают, почему заработав, работая на это государство, работая на него еще в советское время, работая все 23 года независимой Украины, они сейчас остаются без средств к существованию, не по своей вине. Им никакой альтернативы не предложили, то есть им даже не предложили какого-то варианта переезда. но Многие люди просто одинокие, и им не на кого надеяться. И вот этот вопрос, за что так с нами поступили. Вот я до сих пор не могу от этого впечатления отделаться, это очень тяжело наблюдать и сказать нечего. Что касается голодных бунтов, ну, во всяком случае, в самом Луганске, вот в тех сферах, где я была, я не, не почувствовала такого уж критического какого-то состояния, именно потому, что все стараются друг другу максимально помогать. Вот в подъезде они стали какими-то такими своеобразными общинами. То есть, если кто-то идет за хлебом, то он берет наполовину подъезда обязательно. Если кому-то там, если вот э, выдают гуманитарную помощь, они тоже вот стараются как-то думать обо всех. Вот. Но, конечно, средства к существованию уже на исходе. Это чувствуется. Это чувствуется... Как вы не верите, что это происходит в 21-м столетии? Мне тоже в это сложно поверить. Я до сих пор не могу отделаться от ощущения, что это не с нами происходит. Но, к сожалению, такова реальность. Снова, что касается начальных закладов. А как сейчас ситуация складывается в школах, в городах? Что там происходит? Сколько есть информации, что уже с 1 сентября школы, возможно, будут переходить на российскую программу выкладания? Я общалась так. с некоторыми директорами школ, вот те школы, которые я знаю, где я работала в свое время и по авторским программам со своими коллегами. Угу. И те школы, в которых я была, вот у меня сложилось такое ощущение, что они за всех сил стараются, чтобы все выглядело нормально. И насколько мне известно, и питание налажено в школах, но преподавательский состав работает без заработной платы. К сожалению, ни разу заработная плата не выплачивалась. Что-то обещают. Опять-таки спросить особо не у кого. Что же касается перехода на российские программы, да, они заявляют об этом как в форме эксперимента. То есть эксперимент. Дело в том, что российское образовательное пространство, там в средней школе гораздо большая вариативность программ в средней школе. То есть вот этого в украинских школах не было, хотя варианты тоже были. И, насколько вот мне известно, сейчас разные школы Луганска, они пробуют разные варианты. виде эксперимента российских программ но в общем то в этом нет ничего предосудительного если бы конечно это не происходило в такой ситуации то есть попробовать что-то экспериментально это очень хорошо тем более для школ которая имеет статус будут повыртаться с батьками в украину яко их доля дались чека Сложный вопрос. Не знаю. Я боюсь, что никто нам на этот вопрос не ответит. Но... То есть, майже один рик можно считать втраченный. Если люди... Скорее всего так. Скорее поедуть... всего так, да. Во всяком случае, это будет неполноценное соответствие украинским программам, и если человек собирается продолжать, завершать образование в средней школе в Украине, продолжать его в высшей школе в Украине, конечно же, здесь нужно, вероятно, принимать какое-то решение, родителям об этом подумать. Взагали, че, багато детей залишилось в Луганске? Знаете, вот... перси выражение, когда вы там находились вместе. Да, школы, не все школы, к сожалению, есть школы разрушены. Например, седьмая школа, одна угу. из самых известных в Луганске, она не работает, потому что в нее несколько прямых попаданий. На это страшно смотреть, когда разрушена школа, когда актовый зал с торчащими снарядами. 39-я школа в Большой Вергунке тоже разрушена угу. полностью. Те школы, которые заработали... Значит, примерно где-то, насколько мне говорили коллеги, процентов 10 школ не могли приступить к занятиям именно из-за разрушений. Одна на квартале Южном школа. Некоторые, вот, скажем, на квартале юбилейном до сих пор нет света, к сожалению. Те школы, да, ну, работают, они заполнены примерно на 70-80% учащимися. В 36-й школе, вы помните, что это школа да. с обучением да. на английском языке, там да. даже аншлаг. Что касается все-таки высших начальных закладов, Більшість з них сьогодні виводиться з зони АТО. Ми зараз поговорили про, те, що та, про ті, що там залишились, а зараз про ті, що виїхали. З'явилася нова прописка у Донецького національного університету. Він переїхав до Вінниці. Луганський аграрний переїхав до Харкова. Медичний переїхав до Рубіжного. Прилік можна продовжувати. Наскільки, на вашу думку, от все це серйозно? К сожалення, мені кажется, що это путь. к исчезновению этих учебных заведений. Но вот сегодня утром я заходила на знакомый, наверное, вам сайт 0642, это так. сайт Луганского городского совета, и там есть информация о том, что Луганский аграрный университет, один из самых больших вузов в Луганске, да. вот он на новом месте его прописки 160 студентов и 60 преподавателей. Ну, если это был 5-6 тысяч по студентам, так, так, да, так, университет, да. вы же понимаете, что 160 студентов это... Что с иноземцами? А... Чи залишился кто из них там, на территории, на территории Луганска? Насколько Буденцк... я знаю, практически нет. Во всяком случае, в Луганском национальном университете, бывшем, или как мы его позиционируем mm -hmm. сейчас, мне говорили коллеги, что, скажем, китайские студенты которых было большинство, так. их э, посольство отозвало, часть из них в Умане, часть из них в Киеве. Вот я даже подключалась к тому, чтобы аспирантов луганских можно было перевести в Киев, чтобы они не теряли время. А, поскольку нет нормативной базы, опять же, мы упираемся в это, mm -hmm. и, и, в общем-то, никто ею не занимается, конечно, в таких условиях странно было бы ожидать, что иностранцы... Будуть навчатися на такой території. Тут іностранці утрачені, і це абсолютно закономір. Чи не може скласти така ситуація, що э, іноземні студенти в якийсь э, час э, направить э, судові позови до України, яка не виконала не свої обов'язки. Вони правильно. сплатили гроші. Багато да. хто да. з них сплачував і... наперед. Да, да. это буває в них прийнято платить іноді да. за весь курс обучения. К сожалению, то не исключено. Це така юридична інформація. Це дуже одно із лікативних посредств, зложившися ситуації. Іще одне питання. За вашу інформацію, або, можливо, ви можете спрогнозувати, яка подальша доля очікує вчителів та викладачів, які, тих викладачів, які залишилися працювати на території, яка знаходиться не під контролем України зараз. Мені би дуже хотілося, що, щоб у них в житті все було Що буде з соціальними нарядки. виплатами? Що буде, е, якщо вони повернуться в Україну, а там, в трудовій книжці, вже стоїть запис. Працював в ЛНР або в ДНР. Ну, ви ж знаєте, що, на жаль, такі люди автоматично зачисляються в число практично змінників родини. Я не думаю, что это верно, потому что люди вынуждены оказались в этой ситуации. В общем-то, это не по их воле. К сожалению, будущего на сегодняшний момент вот на территории Луганска я для большинства педагогических работников не вижу. Оно абсолютно неопределенно и, наверное, достаточно печально. Тоже хочется позитива под финал нашей программы. Особенно, если згадати, что вот-вот ось, ось, наступит Новый год. А, все-таки, на вашу думку, чем может закончиться вся эта история? Если залишатися оптимистом, если верить... Я очень будет... надеюсь, что ну, в новом составе Верховная Рада, парламент нашего государства и новое правительство, они все-таки максимально быстро примут те законы о увеличении полномочий регионов сделают это незамедлительно, и все-таки найдут возможность для того, чтобы нормализовать вот эту ситуацию, чтобы не унижая своих граждан максимально, как это, к сожалению, очень часто делается, все-таки найти возможность предоставить им пути для нормального существования. И особенно мне бы хотелось, чтобы это произошло по отношению к работникам образования, потому что школа, вузы... Они всегда оставались таким островком с одной стороны стабильности, с другой стороны вот такого творческого креатива. Я очень надеюсь, что вот новый год принесет нам это чудо и это сработает. И в следующий раз мы будем с вами говорить совсем иной тональности. Все, дякую за то, что пришли до нас. Следующая а, нагадаю, что это была программа на голос. Сподиваюсь, эти 20 минут вы провели с нами не дарма. На все доброе и хай вам счастьить.